Доброе утро. Самое главное с утра — это нарисовать себе брови. Потому что целый макияж я не делаю, но вот аккуратные брови как-то мне поднимают настроение. У меня сегодня, вернее, вчера я это заметила, у меня вчера ребенок научился класть предметы один в другой. То есть у нее была игрушка, она ее положила там в стаканчик. И сегодня я заметила, что она повторяет это действие. Короче, у нас новая умелка. На сегодняшний день сурка состоит из чего? Из похода на рынок, из готовки, из уборки. Да. Ну, в общем, добро пожаловать. Машенька, что ты там нашла? Что это такое у тебя в руке? Отдай мне. Это крем? Крем тебе не нужен. Дай мне крем. Дай мне. Маш, дай мне крем. Отдай мне. Отдай мне, хулиганка. Давай мне крем. Дай сюда. Давай. Оп. Отдай. Дай. Не отдашь? Отдай мне. Отдай. Догоню, отниму. Догоню, отниму. Давай сюда. Давай мне. И побежала. Вот такая она стала. Теперь что-нибудь найдет сама и не отнимешь потом. Та-та. В общем-то, я много ей позволяю, что брать, но вот есть предметы, которые не стоят все-таки. Например, бумага, потому что она ее ест. Это химический. Вот крем, например, мне хочется очень отнять. Придется это делать против силы. Или пойдем тебя отвлечем. Ай! Что упало, то пропало. Все. Маша у меня наводит порядок пока в ящиках. А я тут завтрак. У нас будет овсяночка. У Маши овсянка с яблоком, у мамы просто овсянка. Чуть-чуть посолю и добавлю фруктозы. Вот такую фруктозу добавляю. Сахар не кушаю совсем у нас. Аллергия на сахар, наверное, тоже на сахар. Ну, короче, ну его. На фруктозу точно нет аллергии, а мне вообще без разницы. Да. Кушать будем. Да? Да? Кушать будем? Да. Дай-ка. Вкусно. Держи-ка, овсяночка. Вкусно? Ай? Ладушки. Да, да. Ам? Ам? Нам вот уже 9,5 месяцев, мы начали наконец-то нормально кушать. Ну, прям она голодненькая, она открывает ротик хорошо, съедает практически все всегда. Но я обычно больше делаю, поэтому если она не доедает, я, конечно, не впихиваю в нее, потому что я даже точно не знаю,
сколько ее норма. Я читала где-то, что ребенок должен в 9 месяцев съедать примерно 3 столовые ложки. Но мне кажется, у меня тут больше, чем 3 столовые ложки. Потому что я обычно только 3 столовые ложки каши кладу, и плюс еще яблоко или груша, что-то, чтобы подсластить кашу. Мам? Все, короче, когда ребенок начинает вот так разворачиваться, это значит, что впихнуть в нее еще много не получится. Может быть, максимум ложечку-две. Машенька, еще. А мама? Ням-ням-ням. А может и 0. Ладно, она нормально покушала. Поэтому берем полотенчика чистое, вытираемся. Мы готовы на прогулку. Осталось только маме одеться. Пристегнуты. Обувь не одеваю, потому что все равно мы не будем никуда ходить ножками, только ехать. Ты уже капюшон снимаешь? Замерла, думает, я ее фотографирую. Ох уж эти девочки, какие девочки. Маша, ку-ку. Давай помогу. Давай помогу снять. Вот так, раз, в другую сторону. Вот так. Так лучше? Так лучше. Вот и я. Вот мы и выехали на рынок. Сейчас купим там мяско. Погодка такая утренняя прохлада, поэтому шапочка все-таки пригодилась. И мы едем. Когда Маша уснет, я шапочку ей сниму, одену капюшончик. Я все-таки рассчитываю, что она сейчас уснет у меня. Да, Машунь? Погода солнечная. В общем, такая приятная осень. Как раз какую я люблю. Не жарко, не холодно. Маша у меня уснула, и я отстегиваю ей эти ремни безопасности, ну, чтобы посвободнее было. Нашелся тихий дворик. Направляемся мы, наверное, вот к этой лавочке. А можно даже к качельке. Кто любит на качельках качаться? Я люблю. Какая чудесная качелька. Не скрипит даже. Парк. В общем, все. Можно наслаждаться моментом. Счастье. Полные штаны. Сначала Машу достанем, разденем. Потом все остальное. Думаю. Машенька. Машунь. Выкинь листочек. Или что там у тебя в руке?
кажется, она у меня скоро научится залазить на возвышенности, потому что она уже так ловко опирается на мою ногу и залазит на диван. Ай-яй-яй, что начнется? Куда я буду провода прятать? Зарядники от ноутбуков куда буду прятать? Да и вообще все куда буду прятать? Я не знаю. Ты делами своими занимаешься? Время поиграть. Справились мы со всеми кухонными делами. Бух. Бух? Ты бухнулась? Наконец-то мама не на кухне. Наконец-то по маме можно попробовать. Что нашла? Фу-фу-фу, бросить не надо. Какую-то фигню ребенок нашел в голове. Надо пропылесосить. Да, сейчас этим и займемся. Да. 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 Смотри, киса, раз в сумочку, опа, там кот в мешке. Коровку положим в сумочку. И застегнем.
Вот так ребенок играет. Не влазишь, Маш? Машуня?